Это очень резонансный случай, который у нас произошел в довольно спокойном городе. Хозяин этого автобуса был лично у меня на приеме граждан. Мы с ним пообщались. Я дал распоряжение это криминальное проводжение бирж детально изучить. По этому событию есть полное понимание с кем происходила конфликтная ситуация. Понятно, что на сегодняшний день исполнительница не установлена этого события. И я считаю, что оперативные подразделения должны более активно были среагировать и задержать преступницу. Потому что если бы там погибли люди, то мы посмотрели бы, как это еще, возможно, и терактом настоящим надо было квалифицировать указанное событие. А с хозяином этого автобуса есть полное понимание того, что мы, в общем-то, должны навести порядок в этой ситуации. А у нас, хочу вам сказать, в сфере транспорта очень большие проблемы. Очень большой передел этого рынка, маршрута. Идут скандалы. Уже были репортажи, где и уничтожают личное имущество граждан. Те, которые пытаются также перевозками заниматься. В любом случае, когда этот вид бизнеса прозрачный, когда... Местные и областные власти дают открыто доступ к конкурсу всем перевозчикам, у которых есть транспорт. И это дает возможность конкуренции, да, а не определенно конкретных лиц, которые монопольно удерживают этот рынок, монопольно устанавливают какие угодно цены для наших граждан. А все, кто туда пытается тоже работать, начинают оттуда выжимать путем или уничтожения. Там да, машины их нет, путем там режут шины, бьют эти автобусы, поджигают. То, есть это были некоторые разборки между перевозчиками? То ну поверьте мне, это уж точно не хулиганское действие какого-то лица. Угу. Это намеренные действия, и я думаю, что эта версия она наиболее реальная в том, что произошло. Поэтому прежде всего это нашим э, властям, которые распределяют эти маршруты и контролируют до да, перевозки. Надо повернуться лицом к нашим гражданам. Тогда там будет порядок. Будет конкуренция, будет и гражданам спокойно. Они сами должны выбирать, на каком автобусе они хотят поехать. На чистом, ухоженном, за небольшую стоимость билета да, или на каких-то других кукурузниках.